слава Героям слава. Вот так все рядом от А камера хотела задняя? Про него. Ой, да, я сколько не говорю видел какая она в боре и кто ж придумал такие броневики на меня еще на его борьбы а чему Сейчас вот э... чему из прутики вот сошел но так наденешь, а наденешь и больше ничего не было ну наверное больше ничего не было я так думаю вот такие у нас броневочок І наскільки він важчий став, як ви думаєте? Ну, на тонну мабуть, дві. Пару тонн. Не, так. Він може брати 25, так? А да? <плес> ви, я так розумію, водій ці, цієї штуки, так? Да? Да. А як вас звати? секрет по имени или по по, по псевду злый ох злый серьезно, ты точно злый пряник если в сборе если взять машину имени вот у тебя машина называется пряник. пряник а чему пряник ну не знаю сдобный сдобный да для кого-то пряник истребитель сепаратистов

Ну ця хоч працює нормально? О, через, а чи через раз? Не-не-не, він у нас безотказний, наш малиш. Як називається? Малиш? Да, <реш> буде, наш да, малиш. ствол. Буде для собаки. Буде для вояки. ствол. А, малий. Ствол. О, Талісман. <laughs> no. Звук до выбухи. якщо Если я на него стреляю, он даже не двигается. Okay. Он уже... Okay. Okay. Іван мене звати. Я з Івано-Франківської області, Ворочанський район, село Саджава. Бадальонний фельдшер Азово. Давно вже тут? З початку, з травня місяця. А як ви сюди потрапили? Це от поклик серця чи як? Та, жив останніх 15 років у Донецькій області. І коли сталося це все, сім'ю евакував, а сам пішов допомагати побратимам. А дома знають, що ви тут? Так, знають. Мене благословила і мама, і жінка благословила. А що жінка каже? Жінка в мене росіянка. Але дуже патріот України і жінка благословила, сказала, що твоя допомога тут потрібніша, як вдома. Вдома вони вправляться своїми силами. Попади відео, якесь телебачення, що би ви сказали для дочків, для Що сказати? Допомагайте, чи можете, хто як може допомагайте. Армія українська нуждається в допомозі вашій. І, підтрима, і підтримка рідних, близьких тут дуже велике має значення. І не боятись, головне нікого. Якщо вже таке сталося, то нам треба стояти до кінця. І за нами правда, за нами перемога, бо ми на своїй землі. началась позавчера. Мы получили разведданные. Мы, во-первых, знали, что наши побратимы из Донбасса, наши побратимы армейских частей, не буду их называть, чтобы не палить дислокацию, они уже ведут бои в Иловайск. Вели уже на протяжении двух дней. До этого мое подразделение также принимало участие в первых штурмах Иловайска. В общих чертах мы имели какое-то видимое представление о ситуации. Нам было дано очень много развед информации. Поэтому разведданным мы не должны были встретить особое сопротивление. Мы обещали то есть, крупную поддержку авиации, бронетехники. Те, кто давал эти разведданные, генералы, не обладали вообще никакой картиной боя, никакими реалиями. То есть, что сделало наше подразделение, это, это было чудо, можно сказать. То есть, вы фильм 300 спартанцев видели, то все могло получиться где-то в таком духе. Мы вошли в город которым нас в принципе взяли в окружение и держались там всю ночь и следующий день, то есть каждый двор, то есть там были сепаратисты. Да. Это вот буквально за час приехал. А что это такое? Это вообще-то Это даже не место, это не сепаратист. Скорее всего, что оттуда хлопок взрывается на высоте. Не на земле, а взрывается на высоте Чтобы и больше да, поражения. Площадь поражения будет. в огороде. Если бы там мир, мирные жители были бы, покрашило бы всех. То есть здесь стороны России, да, мне трудно сказать, потому что я был на территории, когда они упали, откуда они прилетели сложно. Но то, что у нас на вооружении таких нет, это однозначно. Я вам делаю заявление. Следующий день, да, был для нас как бы и ночь и день были жаркими. Каждый готовился уже к самому худшему. Но парни все справлялись, на все сто процентов держались молодцы. что мы утром выжили, это уже было первое чудо. Утром также на нас шла бронетехника. Мы слышали рев моторов, звук гусеничных траков. Особый привет парням с артиллерии. Ихняя работа, блин, действительно спасла нашу роту уже в третий раз. Это единственные ребята, которые, наверное, стараются на этой войне. То есть начальство забывает о них. Забывает о тех коробках, которые горят без поддержки, без ремонта. Забывает о батальонах. Вот даже хочу сказать про добровольческие батальоны. Это, наверное, последний свет рыцарства и вот самурайского такого воинского духа в нашей стране. Эти люди пошли добровольно. Эти люди ничего не доказывают. Они просто взяли и пошли и делают свою работу. Большинство из нас не были профессиональными военными. Они постигают только эту воинскую науку. Мы в этом были профанами, но мы учимся. Учимся, конечно, на своих ошибках, платим за эту учебу непомерно высокую цену.

С левой стороны, если лицом смотреть на озера, лицо на озера, то с левой стороны. Снимаєш? Снимаєш? Привет, передаю люди дрыгли и своей семье. Маме, папе я живый. Это уже зовестность. Медицины нету, да? Медицины нету вообще. Ну надо вывозить, блядь. Чем? Что, Матер, что, что нас ну, у нас из лукового есть? Ну все, я джип, хай, момент, мы будем делать. Пошел, пошел, пошел! Ты же дома, ты же белый дома? Архивенном. А, я понял, косатка. Ты мать. Класса, блядь. Всех вытягиваете сюда на перекрестках. Все здесь. <решил> да, там, там самый полный исход Сына исход да, вот, хозяйка братовая вот, друге да? И вчера погибли как бы два моих товарища Можно сказать это погибло два моих сына Что я их был их командиром То есть это особо острая боль Не знаю что как бы винт не Ну не впав на ту гранату, тому що я був за декілька метрів звідти в іншій стороні, заходив в іншу будівлю, то мені б не тільки б ранило ногу, і може б я так само б тут вже б не сидів. Чи в нього це продумано було, чи ні, я цього не скажу. Але вийшло так, що багатьох хлопців, які знаходилися поблизу, він врятував. здесь собираются все самые лучшие сознательные люди которые отдают рискуют своим самым дорогим дорогим для них это их жизнь и хама и аксен были не исключение а что, там паровоз? даже отошли? А где, блядь, это? Кому нельзя сидеть? В роли У нас, ребят? у нас медицина есть. Ну. Паровоз тебя шукают все. Чего? Поведайте, что паровоз тут, а блять, его вообще придут забирать туда. из вашей четы? С Волыньями? Волынянин, да? Он хотел домой, то есть, мы, но знал, что у нас операция, что пока мы не закончим это дело. То есть, мы... Он не любил незаконченных дел, он всегда был первым. Он был первым и в нарядах, вне очереди, да, по залетам, ну, как один, как и второй. Но они были первыми всегда в бою, они не боялись, они смогли. Они сделали все, что от них всегда зависело. Они шли вперед. Хама всегда улыбался. Хама всегда шел с улыбкой. Я даже уверен, блин, блин, погибая тогда в том бою, он улыбался, потому что знал, что все-таки мы победим. Конечно, это очень жаль. Это действительно удар такой по нам. Это рана. Но мы залежим эти раны. То есть нельзя горевать, то есть падать в истерику. Да, мы теряем лучших, мы теряем, так сказать, последних самураев нашей страны, но эта кровь не должна быть забыта. Люди, которые остались там, дома, должны понимать, что они тоже должны стоять вместе с нами в одном строю. То есть мы потеряли дух вот этого ощущения, что защищать нашу страну должны определенные люди, защищать свой дом должен каждый. Нам навязали столетиями, что украинец вообще как славянин является каким-то хлеборобом, салоидом. То есть всегда на Руси, особенно в Киевской Руси, хочу подытожить, откуда она зародилась, всегда воин был, он был и хлеборобом, когда надо, и кузнецом, когда надо. Но когда приходил враг, он собирал свою сброю, свое оружие и шел на границы, и бил всю эту погонь. Потом в мирной жизни он занимался, чем ему было по душе любо. Так вот каждый должен вспомнить, что он мужик, что он славянин, и встать на защиту своей страны. Балдолан, идем, идем, сюда. Были. Подождите подойдите а к штабу. Нужно прикрыть, идите сюда. Не ждать, пока пройдет колонна. В колонне примкнут потом. Снимайся, я тебя прикрываю, Беларусь, блядь! Беларусь!

За честь Стояти в раді твоїх героїв таке право єсть, Дай же знак вітрило став останній раз прощай, доля кличе я йду, безсмертя зустрічай. від мух, хай гада, прошепче закляття, над нами, що пали в бою, не власні, ні, смерть, ні життя, ми беру нові сини Вогнем палають серця, нащадки славних королів, що правлять не. Мы можем новое житие.